Приехали в горы. Канал Серпухово. Смотрите, родничок какой бежит. Это Алмата, Каскелинское ущелье. Пап, хочешь скатить? Давай, Лёш! Приехали мы в горы. Не, ну нормально я на камень намотался. Давай, намотался. Вон следы даже. Давай! Я в камень, прикинь. Санки Леха тоже вдребезги. еще в камень приедет, если как Глеб. Еще прикольно будет. А я в этот камень не успел затормозить. Давай! Езжай! Дальше. Нет, ты мимо проедешь. Садись. Каскелинские горы, красота. Ага.